Всем привет! И сегодня я расскажу о такой проблеме. На видео, кому было непонятно, то это проскальзывание лапки. Заключается оно в основном в износе вот такого элемента, как храповик. На видео будет не видно, я сфотографирую, покажу. Что зубья у него закругляются и просто проскальзывают. И покажу, как это исправить. Так, для начала я сверху пройдусь наждачным кругом, а потом сделаю некие углубления. Эти углубления надо довести до острого угла 90 градусов, то есть чтобы не было здесь плавного схода напильником. Как видите, все работает отлично. Так что подписывайтесь, если понравилось, ставьте лайки и делитесь с друзьями. Всем пока.